говорить о Божьей любви и о чудесах, которые она совершает. И в прошлый раз мы говорили о том, что когда Божья любовь сливается в наше сердце, мы ощущаем себя действительно Божьими детьми. А да еще, пожалуйста. И вот есть такая хорошая картинка. Да. Вы, наверное, видели встречали, когда вот ростки не могут пробиться через какой-то слой, и они вот так извиваются какие-то, как-то там вот под какой-то горкой, и не могут пробиться наружу. И некоторые, они не приобретают свет, потому что для них нет солнечного света. Но бывает, что росток пробивает даже асфальт, пробивает камень или обходит, и все равно пробивается к солнцу. И это такая хорошая иллюстрация того, что Бог делает с нами, когда мы чувствуем, что мы действительно его дети. Мы порываемся сквозь какие бы то ни было бригады и становимся, так сказать, полноценным живущим организмом. И сегодня я хотел бы поговорить о том, да, в чем дальше проявляется прелесть вот этого нашего, так сказать, союза с Богом, нашего, сила нашего Отца. И, конечно же, один из важных моментов, в чем это появляется, это то, как мы преодолеваем испытания, страдания и трудности, которые выпадают на нашу долю и в нашей жизни. Потому что, как сказал Иисус, князь этого мира – дьявол, и этот мир полон зла. И наша жизнь полная разных неприятностей, и для Бога это поле битвы. И не зря народ Израиля говорил, что Бог – это Бог воинств, и Бог всегда проявлял себя в том, что помогал людям решать их трудности, вал их заботу. И в поручество говорится, что признаками прихода Мессии будет то, что будут решаться какие-то проблемы. Все социальные, слепые будут развивать, пленные будут обретать свободу. И, конечно же, присутствие Бога и в мире, и в нашей жизни, в первую очередь, связано на том, как это отражается в нашей жизни и с решением наших трудностей. Я бы хотел осмотреть несколько примеров. И давайте мы откроем Библию. Это книга стихи 7.10. Если кто-то из вас не читал книгу, его, пожалуйста, почитайте и и если у вас есть современный перевод, прочитайте в нем. Его легче считать в современном переводе. Это очень интересная книга. И кого-нибудь я прошу прочесть Иов 2, 7, 10. одна из безумных. Неужели доброе будет принимать от Бога, а Слово не будет принимать? Во всем этом не совершило ставим свои. Аминь. Я хочу обратить внимание на два момента здесь. Первое, что, смотрите, жена говорит его, похвали Бога и умри. В то время считалось, что если ты скажешь «погулишь Бога» или «оскорбишь его», то ты тот же умрешь. И почему она убеждает его, что он, должен похулить Бога? Она говорит, что вот Бог послал тебе столько неприятностей, тебе нет смысл для тебя какой оставаться непорочным, почитать Бога. Похули его и, ум, и умрешь, и закончатся твои страдания. Но он говорит, что нет, он не станет этого делать. И вот в седьмом стихе говорится, что сатана, он поговорил с Господом и отошел, и пошел поразил его показы. если дома вы заглянете в предыдущие стихи, то мы увидим, что поразить его показываю и вообще наслать на его разные неприятности, это была инициатива сатаны, это была инициатива не Бога. Он говорит ему, давай я поражу его, и ты увидишь, как он, как он запоет. Но Бог сказал ему, сделай, что хочешь, только не убивай его, только оставь его живым. Сатана пошел и причинил его такие страдания. Но его все равно не, скажем так, не затаил обиду на Бога и не злился. По крайней мере, здесь так написано. Он говорит, что неужели мы будем принимать от Бога только, только хорошее, а злого не будем принимать. И Иов проявил в этом смирение. И, конечно же, да, вот мы очень часто рассуждаем вот как его супруга, и мы во всем хотим обвинить Бога, что вот ты прислал мне страдания. Мы с вами уже до этого говорили о том, откуда в нашей жизни берутся страдания. Иногда это действительно последствия каких-то наших поступков, да, какие-то неприятности или, не знаю, может быть, болезни. Иногда это очевидно последствия наших поступков. Но иногда нам непонятно, откуда вдруг, это несчастье приплыло ко мне. Почему это несчастье случилось со мной? За что? И на это действительно ответов нет. И в книге Иова Иов потом начинает спрашивать, Господь, за что? За что? И он начинает пытаться понять за что. Он спрашивает своих друзей, за что. И вот этот, всю эту книгу длится вот этот диалог, чтобы понять, за что мне эти наказания. Я хочу почитать вам отрывок небольшой. Это из проповеди одного пастора, Роберт Цейц. Он сказал, что если вы будете цитировать мою проповедь, пожалуйста, называйте мое имя. Есть документ нашего времени о непонятном Боге. Он написан в книге Иоста Обращение к Богу. Письмо нашли в бутылках в бутылке в развалинах варшавского гетто среди почерневших от пожара камней и человеческих костей. В той бутылке нашли последние слова Иосиля, написано 28 апреля 1943 года, непосредственно перед его смертью. Его заставили смотреть, как застреливали его любимую жену с 7-месячным ребенком. Его остальные пять детей тоже погибли, и один из них, когда был живым, искал еду в мусоре. И что же он написал в этом письме? И как он говорил с Богом? Я верю в Бога Израиля, хотя он все сделал для того, чтобы мне не верить. Я верю в Его закон, хотя я не могу оправдывать Его поступки. Я склоняю мою голову перед Его величием, но целовать Его бич я не буду. И дальше Он говорит ему, но я хочу, чтобы ты сказал мне, есть ли вообще на земле такой грех, что заслуживает такое наказание, которое мы получили? Я не хвалю Тебя за то, что Ты не препятствовал поступкам людей. Я предупреждаю Тебя ради имени Твоего. Перестань венчать Твое величие тем, что бьешь несчастных. И в заключение он пишет, я умираю спокойно, я любящий тебя но не киваю в слепую голову. Это мои последние слова к тебе, мой ясный Бог. Но тебе не удастся, ты все сделал, чтобы я помешался. Но я умираю непоколебимо в тебя верующий. В твои руки я предаю мой дух. И, на мой взгляд, это очень сильно похоже на, на эти письмо Иова. Хотя их разделяет столько времени, потому что это уже прошлое столетие. С одной стороны, кажется, что откуда такая преданность и зачем да, человек, переживший столько страданий, но зачем ему продолжать верить или восставлять Бога, который, как он пишет, подарил ему столько страданий. Но, несмотря на вот эти ужасы описываемые, это вот благословение, знаете, умирать и вот так осуждать и думать. Это говорит о том, что человек, наверное, руководствовался, знаете, во-первых, не разумом своим, а духом. И это благословение иметь такую стойкую веру и отношение с Богом. И уметь в этих страданиях, переживая их, вот так осуждать. И если мы почитаем книгу Иова, то действительно это очень похоже на то, как осуждал Иов. И, конечно, человек, который написал это письмо, умер, так и не получив ответа. Но я уверен, что этот ответ он получит сразу После смерти И, честно говоря, это, за, как сказать, знаете, нельзя сказать завидная участь, но тем не менее, когда я читаю, я ощущаю, какой силой духа наполнено сердце этого человека, несмотря на все страдания, которые выпали на его долю. Давайте мы снова обратимся к Писанию и прочтем опять книгу Иова. Глава 42, стихи 12, 17. И благословил Бог в последние дни Иова более, нежели прежде. У него было 14 тысяч мелкого строка, 6 тысяч верблюдов, тысячи паровалов и тысячи осец. У него, и было у него семь сыновей и три дочери. И наел поныме. Емима. Имя второй — Харсель. А имя третий — Керен-Хакун. И не было на свете, на всей земле, таких прекрасных женщин, как дочери Иова. И дал им отец их наследство между страстью их. После того Иов жил сто сорок лет и видел сыновей свои. И сыновей сыновей до четвертого 4, до рода. 4 и умер Царствие, Аминь. История Иова заканчивается радостно. Господь является ему и разговаривает с ним. И, конечно, не всем, скажем так, так везет, как Иову. Его страдания закончились при жизни. И он получил большое благословение еще при жизни. Бог явился ему и ответил на его вопросы. Но, к сожалению, это бывает не всегда так. Да, опять же, в той же истории, которую мы прочитали перед этим, человек умер в других обстоятельствах. Но также отрывок Иова говорит нам о том, что Божье благословение ожидает нас и после смерти, что жизнь продолжается. И даже если наша земная жизнь закончилась очень печально и в очень жутких обстоятельствах, это значит, что Бог благословит нас после смерти нашей вечной жизни. И об этом говорит нам Библия во многих местах. Если мы с верой переживаем то, что с нами происходит на земле, мы обретем благословение Божие либо во время еще земной жизни, либо после смерти.

чтобы на нем не верить дела в уме. Мне должно делать дела, ослабшая меня. Такое есть день, приходит ночь, когда никто не может делать. Такое я в мире, я в свет в мире. Вот еще одна история в Библии, когда Бог исцеляет человека. И здесь я бы тоже хотел обратить внимание на слова учеников, да, почему он родился слепым, кто виноват, он или его родители. И вот это наша человеческая натура, мы всегда хотим себе объяснений, четких, кто виноват и в чем причина. Но Иисус говорит, что нет, не Он виноват, не Его родители. Да, это если, если мы продолжим спрашивать, а почему, он скажет, что это долгая история, читайте Библию, и мы об этом говорим, да? что причины разных трудностей многочисленны. Но вопрос, вот, возвращаясь к тому, виноват ли Бог, так сказать, да, или нет в наших страданиях. И для себя я здесь вижу хороший ответ в первом стихе. Он проходил мимо, да, Господь проходил мимо. Виноват ли Господь в наших проблемах? Нет. Он, виноват ли Он в том, что это человек слепый? Нет, он вообще-то проходил мимо, и он тут ни при чем. Но он обратил на нее внимание и сказал, что не нужно искать причины этих проблем. Если вы захотите, они будут вам ясны. Но давайте подумаем, что Бог может сделать с этой проблемой, что Бог может сделать с трудностью этого человека, как Бог может отреагировать на то, что случилось. Я хочу показать вам один ролик, возможно, вы видели его. Но это тоже свидетельство другого человека. Я пересматривал его много раз, и да, каждый раз я слышал что-то новое в его словах что я не заметил сначала. И вот одно из самых удивительных, то, что он сказал, это то, что мне не нужны руки и ноги теперь. Понимаете? Мне не нужны руки и ноги. И вот это отвечает, когда, знаете, мы, когда, скажем, проблема решается не с Божьей помощью, а каким-то другим способом. Мы обретаем какое-то утешение, но это нельзя назвать решением. Потому что как только всплывает у нас мысль о том, что могло быть по-другому, то у нас сразу возникает желание вернуться туда, и чтобы было по-другому, и чтобы было не так. Но в данном случае человек говорит, мне не нужны руки и ноги, потому что именно без рук и ног. И благодаря тому, что рук и ног у меня нет, у меня есть лучшая участь, чем наверняка я имел бы, если бы у меня были руки и ноги. И вот, к сожалению, да, вот очень часто случается, что. Вот мы пока дна не коснемся, мы не начинаем бахаться и ползти вверх. Да, вот иногда смотришь на людей, которые, так сказать, достигли дна, у них получается больше стимула толкнуться. Но когда человек еще далеко от дна, но он стабильный и, так сказать, равноускоренно опускается вниз, у него нет стимула почему-то подниматься вверх. И иногда думается, что может быть надо было всех, всех нас сделать каким-нибудь ущербом, чтобы мы лучше искали и больше искали, чтобы это было стимул. Но Бог милостив, Он дал нам все. Дал нам все, надеюсь, что мы будем благодарить, и что нам не нужен будет вот такой вот стимул в виде лишения и страданий для того, чтобы нам искать Его и искать Его любви. Когда мы читаем Библию, я недавно читал Евангелие от Матфея снова, и мы видим, что большая часть людей, которые шли за ним и обращались к нему, это были инвалиды, это были больные, это были люди, у кого кто-то умирал. Понимаете? Только такие люди, кто был особой в особой нужде и в страданиях, вот они шли за ним они просили его. Все остальные как-то не особо проявляли внимания. Еще вот он сказал такую вещь, что да, Возможно, мы сравниваем наши страдания с его страданиями. И мы часто это делаем, действительно. И мы иногда успокаиваем себя, что хорошо, что у меня не так плохо, как у кого-то. Это может быть действительно хорошо, но очень часто есть... Вот, мне кажется, ужаснее всего, когда есть какие-то мелкие проблемы, но они, понимаете, они, они не просто есть, они, так сказать, нарывают. Они нарывают и нарывают. И особенно это вот хорошо видно в семьях, да, когда есть проблема воспитания детей или есть проблема между отношениями с супругами. Вот эта проблема, она есть, и нам кажется, что у нас не так плохо, как у кого-то, и слава Богу, это можно так оставить. Но очень много я видел случаев, когда эта проблема нарывала, и в конце концов результат был ее ужасен. И это нельзя было назвать, слава Богу. Но получается, что у нас нет стимула или толчка решать ее, только потому, что вот нам казалось, что все не так плохо. И получается, что те, у кого очень плохо все, они, так сказать, счастливее, и у них больше шансов. И, возможно, вся одна из причин всего этого, это наше, наше может быть, неверие. И наше недостаточно, наш недостаток веры в то, что Бог, Бог действительно может дать свой ответ. Он действительно может вмешаться и проявить себя вот в нашей проблеме, если мы будем верить и будем готовы говорить, что Бог, вот я готов делать все, что ты скажешь, вот только помоги мне как-то разобраться с этой трудностью, дай мне свой ответ. Вот я сейчас, конечно, у меня тоже есть, знаете, очень много вещей и с испытания, с которыми я боюсь в своей жизни и вот в себе самом. Но я спокоен, знаете, в том, что я, я, вижу, я вижу финиш. Я вижу, что Бог, Он помогает мне. Там, где появляются... Это как, знаете, для меня бег с препятствиями. Но когда я вижу препятствия слишком высокое, я знаю, что там Бог мне поможет перепрыгнуть. Главное, чтобы я бежал. И те препятствия, которые я могу перепрыгнуть, сам я перепрыгну. А там, где мне будет очень сложно, он мне поможет. И я вижу, что я потихонечку двигаюсь, и что достигнуть вот этого финиша это возможно. Нам нужно верить, друзья, в то, что Бог может вмешаться в нашу жизнь и в наши трудности, которые у нас есть. В послании Иакова есть такие строки, я вам прочитаю. Братья мои, когда на вашу долю выпадают различные испытания, считайте это великой радостью. Ведь вы знаете, что испытание, которое подвергается ваша вера, вырабатывает у вас стойкость. А стойкость должна привести к достижению цели, к тому, чтобы вы стали зрелыми и совершенными, и чтобы не, не было у вас никаких недостатков. А если кому-то из вас не достает мудрости, пусть просит у Бога, который всем дает щедро, без попреков и ему будет дано. Но пусть просит с верой и без сомнений, ведь тот, кто сомневается, подобен морской волне, которую ветер гонит и швыряет из стороны в сторону. Пусть такой человек, твои души не твердый во всех своих поступках, не надеется что-то получить от Господа. И это хороший подход смотреть, знаете, на свои трудности, как возможность что-то изменить в себе, вокруг себя. И вот если мы с верой, если мы просим у Бога открыть нам это, а это действительно может понадобиться много времени, как мы сейчас слушали, он говорил, что до 15 лет он мучился. 15 лет! Говорит, нам сложно вообразить кошмар, который он переживал все это время, но в конце концов его, скажем так, его сердце, его сознание, оно не закрылось от того, чтобы в один момент все-таки услышать. И мы тоже можем слышать, пытаться услышать и понять, Боже, как мне вот это испытание, вот эту трудность, которая сейчас у меня есть, использовать в наших с тобой целях, чтобы из этого тоже получить какой-то хороший плод. Давайте мы будем воспринимать все испытания как шанс укрепить свое сердце, укрепить веру, укрепить наши отношения с Богом. Недавно, знаете, я читал про эндофины. Есть такие эндофины, да, называется гормон радости. Что, значит, в каких-то определенных случаях, когда у нас что-то получается, и мы занимаемся хобби, эндорфин – это гормон, который выделяется у нас, я не знаю, где в головном мозге, да, и он в общем, не помню тонкости, но он способствует, это так называемый гормон радости, он способствует преодолевать боль, помогает чувствовать радость. Да? То есть это так называемый гормон радости. И что самое интересное было для меня, ведь источник этого гормона, он в нас. Мы его не кушаем, не пьем. Он в нас. Он вырабатывается внутри нас. Этот источник радости, грубо говоря, он внутри нас. И, конечно, да, эта модель, мы не можем так это или не так на самом деле, но это такая довольно распространенная модель, которая пользуется в научном мире, но и мы можем предположить, что это так. И мы можем сказать, Господи, поспособствуй, чтобы эти, сделай так, чтобы эти эндорфины выделялись. Ведь все, все внутри нас, нам, нам ничего не нужно снаружи, нам ничего не нужно извне. Главное, чтобы наше сердце билось, и чтобы мы оставались живы, и тогда этого будет достаточно для Бога, чтобы изменить нашу жизнь, чтобы наша жизнь стала другой, чтобы мы жили не потому, что мы вот не умираем или не хотим умирать, мы живем потому, что деваться не было, а чтобы наша жизнь была действительно жизнью, понимаете, чтобы мы могли с радостью и достоинством говорить, что да, я живу, и это моя новая жизнь, несмотря на то, что у меня нет рук и ног, или несмотря на то, что есть какие-то очень тяжелые трудности. Я знаю, что среди вас есть, наверное, много таких, когда кого-то спрашивают, как дела, Он говорит, все нормально. Как Лена когда что типа, бы смеялись над ней на работе, я спрашиваю, что дела, говорит, все нормально. И там ее коллега ее раздражает, а то, как не спасти, все нормально. Но это же не значит, что у человека нет трудностей, они по-прежнему есть. Но при этом у человека все равно хватает покоя в сердце, радости сказать, что все хорошо, и все решаем, и все преодолим, что Бог со мной, и Он дает мне это ощущение радости и покоя в сердце, что Он своих детей не оставит никогда. Давайте мы будем молиться, и давайте мы будем думать о том, что каждое испытание для нас и каждая трудность мы не будем думать о том, почему это и за что. Но давайте думать о том, во что это может вылиться. И что Господь через это хочет открыть нам. И никто, никто из людей не сможет никогда рассказать нам это. Только Бог может открыть это, может открыть это лично каждому из нас. Давайте попробуемся.